Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Экстренно снимаю видео. Обещала вам костер. Костер у нас с вами сегодня будет на чистку по 4 точкам, по 4 кругам. Вот по таким бякушкам мы сегодня поработаем. Каждая кукла, которую я буду подносить, это ваша какая-то болячка, да, что мы будем сжигать. Дощечка у нас, кстати, лежит тоже непростая. Ну, очень непростая, да, поэтому нам нужно успеть эти куклы выложить и спалить. Так, слушаем внимательно. Мы не палим здесь людей. Сейчас начнутся соперницы, имена и так далее. Во-первых, это не сработает. Во-вторых, вы себе подгадите карму так, что мама, не горюй. Все эзотерические вещи мы с вами делаем только во благо себе, людям и миру, да, и с Божьей помощью. Запомните это. Каждая кукла. Сейчас, секунду. Каждую куклу, которую я подношу, это то, от чего вы захотите избавиться. Если все 4 куклы – это какие-то ваши хронические заболевания, или же я хочу избавиться от лишнего веса, да, если это ваша глобальная, значит, первая кукла, там, первый месяц 5 килограмм, второй месяц 5 килограмм, третий месяц 5 килограмм, четвертый месяц 5 килограмм. Это видео мы смотрим 2 раза в год, если по необходимости. Не каждый день мы там палим себе, прыщик вскочил, и мы прыщ этот запаливаем. Нет, отнеситесь к этому серьезно. Всего 2 раза в год можно посмотреть. То есть 6 месяцев прошло, вы можете повторить. То есть, ну, допустим, храните там грыжи на спине, да. Так прям пишите, ставите на паузу, зубочисточкой так аккуратно написали по монитору телефона, телевизора, из телевизора туда можно по пальцам написать, да, то есть, ну, сами вы понимаете, вы все взрослые люди. Так, что еще? Какую-то болячку, да, можно спалить, допустим, я палю, ну, допустим, вот я подношу, вы пишете курение, да, другой пишет алкоголь, другой пишет там лишний вес, но нужно прописать по лишнему весу сколько конкретно, да, потому что в течение полугода вы, допустим, будете эти сбрасывать. Пожалуйста, я вас очень прошу к этому адекватно, да, женщина, которая весит там, допустим, 70-75 килограмм, и она сейчас херанет 30 килограмм, да, куда и что останется, да, то есть к этому тоже нужно относиться серьезно и благоразумно. Да? Не достигшим 18 вообще не надо смотреть, не надо ничего делать, потому что до 18 лет у нас девочки худющие, но они еще сидят на диетах и так далее, и начинается, да? Вот. Поэтому, пожалуйста, ко всему аккуратно. Вы несете ответственность за себя. Если вы сейчас хотите палить здесь человека, тогда вы несете за себя ответственность. Вы будете, допустим, соперница, да, вы написали ее имя, вы ее запалили, ей вообще ничего не будет. А вам даже в помыслах, что вы хотите нанести кому-то вред, будет очень-очень плохо. Так, дощечка у нас уже принялась. Еще немножечко мы подождем. Можно посидеть, помедитировать, подумать, от чего вы хотите избавляться. Допустим, головная боль. Я вот сейчас буду от мигрени избавляться. Меня мигрень задолбала. Ну, потому что, во-первых, сейчас магнитные бури и так далее, и так далее. Спина тоже, ну, это мое профессиональное. Тоже буду мигрень, спина и так далее, и так далее. Вместе с вами. Сегодня вообще потрясающий день. Мне сегодня привезли наконец-то эту доску. Непростая доска, даже говорить не буду ничего. Вот. Но доска действительно у нас непростая. И все на ней пускай уходит, так же, как бы она перегнивала, все в землю брала. Так пускай и перегнивает. Все на ней пускай сжигаются все ваши болячки. Далее, после того, как примутся наши куклы, да, вспыхнут, загорят, сегодня можно делать. Возьмем 2 свечки. Зеленая на деньги,
красная, страсть или здоровье. Все понятно. Выбирайте сами. Учтите. Завтра вы уже не переделываете и на эту свечку там страсть свою не загадываете, если сегодня вы здоровье. Раз в полгода смотрим. Дальше. Зеленая свеча. Я, допустим, сейчас, ну, к примеру, да, нет, я по деньгам сейчас не буду ничего просить. На исполнение желания. У меня есть желание, да, я напишу желание. Пускай оно вместе с дымом, с очисткой, оно все у нас уходит, и пускай все исполняется у нас, да. Желания не какие-то там выиграть в лотерею, друзья мои, это плохо, это неправильно. А, допустим, желание какое? Ну, пускай моя зарплата удвоится, пускай мой начальник, там, допустим, услышит меня и примет мой проект. То, что связано с деньгами. Я хочу поехать в командировку, да, командировка, которая оплачивается. То есть все, что связано с деньгами. Или же мое желание продать, наконец-то, недвижимость, да, которая давно не продается. Да? То есть все, что связано с деньгами. По здоровью, друзья мои. То есть желаю быть здоровой. Да? Хорошее здоровье. Или же выздоровление. Да? Если кому-то это, дай бог, каждому, если это не нужно по здоровью, значит, вы пишете, допустим, желаю быть вместе со своим любимым. Да? Это не приворот, это не присушка. Это если, опять же, как во всех ритуалах, говорю, если судьба, вы будете вместе. Просто это такой, знаете, как, ну, подзарядить батарейку. Да, вот как вы телефон подзаряжаете, также подзарядить батарейку для любимых. Или же, допустим, для пока еще не любимых, да, и такой, как бы, энергетический толчок дать. Опять же, если по судьбе, если с Богом, значит, все у вас будет хорошо. И не надо сидеть целыми днями и скрупулезно смотреть по 1000 раз один ритуал только для того, чтобы он позвонил или что-то. Я всегда говорю, сделали там, ну, я не знаю, раз 5, не позвонил, угомонитесь и успокойтесь. Подождите. Всегда говорю, если суждено, человек объявится. Понизим. Так обрадовалась, когда мне прислали ее наконец-то уже эту доску. Так я ее ждала, что быстрее разожгла, не подумала, что надо щепочку подложить, чтобы у нас побыстрее. Дальше, иначе мы будем ждать очищения по куклам как пришествия. Так, бумажки бросила, теперь нам надо по новой с травкой поработать. Работаем. Сейчас хожу за травкой, друзья мои. Грейтесь, грейтесь у костра. Хороший ведьмин костер не приемлет газетки, бумажки, то есть все, что связано с информацией. Потому что его потом нужно будет очищать, чтобы этот костер принес пользу. Поэтому я сейчас почищу травкой, чтобы нам никакую информацию лишнюю нашу работу не сбивала. Отлично. Первая кукла, первое, от чего вы хотите избавляться. Ставьте на паузу, прописывайте. Мониторишь, как будто человеческое лицо. Господи, ужас какой-то.
Вторая кукла. Ставим на паузу и прописываем. Друзья мои, лучше всего, если это будут какие-то заболевания или еще что-то. Или же привязанности какие-то, да, алкоголь, курение или что-то. Так, первая взялась, отлично. Вторая ушла кукла. Третья кукла. На паузу ставите и прописываете. Ушла кукла. Третья. И четвертая. С Богом. По 4 кругам, по 4 стенам. Ну вот теперь смотрите, как палится и горит. Дрянь всякая. Сейчас, когда все куклы примутся, поработаем с вами со свечами. Все делать так, как я говорила. К Луне не привязано. Если, допустим, вы на это видео попали через месяц, через год после того, как я его выложила, оно работает, друзья мои. Все ритуалы рабочие. Я 2 ритуала удалила, которые уже бесполезны. Я их удалила с канала, чтобы людей в заблуждение не вводить. Все бурлит. Все, как вы принялись. Все, что связано с деньгами. Также на паузу и также прописываете. Поехали. Пусть исполнится. Красная свеча. Она красная, друзья мои. Маканая свеча, натуральный воск. Если вдруг вырубится видео, ничего страшного. Сейчас в энергии происходит здесь такое, что мама не горю. Вы даже посмотрите на пламя. Оно не как пламя огня, оно как стрелами идет. Вот так вот все сейчас убирается. Смотрите, стрелы, колючки. Давайте-ка я и вот эту гадость сожгу, дабы по новой потом ее не одеть. В таком костре еще очень хорошо чистить, сжигать, допустим, ну, когда мужчина половое бессилие, да, у женщин проблемы с маткой и так далее, снимается нижнее белье, бросается в печь с определенным наговором. Очень-очень забытая эта магия. Магия, друзья, не путайте с колдовством. 1000 раз, говорит, несколько лет на канале. Я толдычу, что магия и колдовство — это вещи разные. Не бывает черной и белой магии. Точнее, она бывает, но она не несет белая магия и черная магия вред. Это как два, всегда привожу примера, лекарства. Антибиотик и, допустим, цитрамон. Но они лечат. Просто нужно ко всему подходить здраво, да?
Можно и цитрамоном навредить себе, если в башке. Не буду ругаться. А колдовство, вот это зло. Колдунья, да? Или ведьма. Ведьма от слова ведущая мать. Их ценили испокон веков. Что творит? А колдуньи, это да, которые привороты и так далее. Ох, ребята, думайте вы с этими приворотами. И списали мне все. Алла, мне нужен приворот, Алла, мне нужен приворот. Я сразу баню, сразу говорю. Закрываю доступ ко всем каналам, и мне уже вы не напишите. Меня это приводит в бешенство, когда вредят душе человеческой, энергетике. Особенно видео есть некоторые. Приворот без обратки. Идти твою мать. Ладно, у каждого своя голова на своих плечах. Смотрите, успокаивается у нас костер. Сейчас я кое-что еще сделаю, доработаю его, допалю, с пеплом поработаю. Потом мне этот пепел нужен будет для работы, для чисток. Очень будет сильный. Не поверите, я, наверное, где-то месяцев 6 ждала эту доску. Но она вообще, как у меня дочка не скажет, бамбалыла. Мощная сила. Вот это будет антибиотик. Реальный антибиотик. Держитесь, вражины. Поэтому пеплу будет хорошо. Кто должен? Должнички. Да, и так далее. Скоро будет ритуал, но тоже на возврат долга. И так далее, и так далее. И не пугайтесь, если вы ощущаете запах костра, ладана и так далее. Некоторые... Алла, я выключила, не досмотрела, пошел запах. Не пугайтесь. Не исключайте еще психоматику, друзья мои. А запахи, они очень часто бывают. Не надо пугаться. Наоборот. Запах ладана, он прекрасен. Запах костра, он вообще что-то магическое, что-то успокаивающее. Кстати, доска какая. Это офигеть просто. Палится, палится. Ну, так и будет сейчас целый вечер. Мне было, наверное, 2 раза всего в жизни я работала с таким деревом. До захода солнца не надо спалить ее. Ладно, друзья мои, сейчас буду подпаливать, чтобы она быстрее у меня прогорела. Если солнце сядет, все, бесполезно. Все, люблю вас, мои дорогие. Интернет плохой, может загрузиться и ночью. Не переживайте, ничего страшного. Самое главное, когда снималось видео. YouTube у нас вообще аля-улю. Но ничего. Обходится, да? Разными путями. Все, люблю вас, друзья мои.